Що сталося, що сталося поміж Росією і Білорусі. Ми зараз будемо збира розбиратися з Борисовичем в цій студії вдвох. Послухаємо президента Білорусі Олександра Лукашенку. Бо ми в одного луку закохані. А ми у двох а ми у двох одне дівча закохані. І скайпом спробуємо зараз зв'язатися з Наталією Радіною, редактором сайту Харти 97, Вона правда проживає не з власної волі, вимушено у Варшаві, оскільки. А от власне і вона. Тобто Лукашенка ми подивимося і послухаємо трошки пізніше. Наташа, добрий вечір. Добрий вечір. Чи можна українською, чи будь краще? Як? Можна українською, я все розумію. Так? розумію. Добре. Mm -hmm. От ми зараз послухаємо ясна річ, що говорив Лукашенко. Сьогодні відбулася велика його прес-конференція для білоруських і російських засобів масової інформації. Але там такі. Слухай, такі пристрасті були. Що сталося? Що з Лукашенком зробили? Яка його муха вкусила, як у відомому радянському фільмі? Яка важда? Я слухала це сім з половиною часу. Ого! Ми будемо менше я обіцяю. Але. Поясни просто, ми зараз людям покажемо, що в сухому залишку було, але поясни, що сталося поміж Росією і Білоруссю. Як розуміти таку поведінку Лукашенко, до чого це може призвести? Тому що я одразу скажу: у нас запускаємо голосування. Лукашенко свариться з Путіним, а це чотири варіанти: ще одна війна, другий – Білорусь стане нарешті незалежною. Четвер... Третій варіант розвалиться Євразес, четвертий – Росія поглине Білорусь. Так, слухаймо, Наталю. Не, ну, по большому счету, действительно, я прослушала все семь с половиной часов, которые говорил Лукашенко, но вывод один. Не один из трех ваших вариантов, а просто-напросто я могу сказать, что а, человек просто сошел с ума. Сегодня Лукашенко абсолютно не контролирует ситуацию в стране, и поэтому а, он сегодня продемонстрировал нам то, что он абсолютно не контролирует ситуацию в стране. А, Совершенно сегодня очевидно, что, в принципе, Россия будет его менять. Лукашенко показал себя как неэффективный менеджер. В стране серьезнейший экономический кризис. И вот эта его сегодняшняя пресс-конференция ⁇ это, в принципе, такая вот для него возможность высказаться. То есть у него такой действительно психотип, ему необходимо высказаться в критической ситуации. Ему необходимо... 7 годин высказываться, но ну, это Ну, так это подтверждает его, собственно, диагноз, то, что он сегодня ничего не контролирует, что, сегодня, сегодня, что он сегодня психически абсолютно неустойчив, и в половиной часов он сегодня говорил без пристанков, и, в принципе, он, сегодня, он в конце сказал, что он готов говорить столько же времени еще. И было видно, что он совершенно не устал, вот, что он, наоборот, подпитывается вот так вот энергетикой людей и готов говорить еще и еще. То есть это, в принципе, меня заставило задуматься о том, что он не совсем здоров психически. Вот. А потому что он говорил, ну, ну вы знаете, то есть, ну, в принципе, продемонстрировал в очередной раз свой абсолютный непрофессионализм, продемонстрировал, что он совершенно не следит за тем, что происходит в стране, он не в курсе, он не понимает, он ничего не контролирует, он не был в курсе последних новостей, он не, не знал, какие последние зарплаты, какие последние пенсии в стране. Он а, задавал экономистам сегодня элементарные вопросы. Меня потрясло, что он спрашивал сегодня экономистов, например, там, а, а правда, что газ не котируется, как нефть на международных рынках? Да, был в диалоге с премьер-министром. А, в да. диалоге было с одним из экономистов, это... І ну, чесно говоря, ну общее впечатление, чітні адекватен. Абсолютно ні Ну, там був один цікавий момент, коли він розповідав, як е, Білорусь, е, наче через Білорусь пішли біженці, потім Польща їх повернула. І він розказував таку дивну штуку, що він сину сказав. «Пойди, пас, посмотри, що в людей все хорошо, лі все лі нормально. Оце мене в принципі здувало. Тобто сина Миколу, цей про якого знімають оди. Білоруські журналісти там цілі фільми, як він вирощує кіз, корів, гусей, як він грає в хокей, і так далі. Тобто він відправляє, що і дивитися, як це почувають біженці. Для мене це було таке. Через ну, потверждешон абсолютно неадекватно. Чому Росія раптом вирішила збудувати або повернути кордон з Білоруссю, в один прекрасний день, і причому це обурило Лукашенка. Він тут якраз нагадував не розгублену людину, а як такого крепкого хазяйственника, як люблять говорити росіяни, який обурювався тим, що це рішення якогось російського міністра, а не президента. Там потім були його ФСБшника. Він сказав, були в нього там ще такі характеристики там і прем'єра Росії Медведєва, і президента Путіна. прям какие-то откровения, но все-таки стосовно кордону, Откуда это взялось, почему раптом на, на тлі такой любови, кохання безмежного, так вот теперь возвращается кордон? Нет, ну, э, на самом деле у, нас, у него была истерика в связи с этим, и связано это исключительно с тем, что Россия сегодня перекрывает контрабанду, которая идет через Беларусь из Украины и из Европейского Союза. То есть, на самом деле, там официальная причина, что якобы вот этот безвиз пятидневный, который Лукашенко ввел для ряда иностранных государств, но реальная причина – это просто перекрытие контрабанды, которая, который год вот уже беспрепятственно из Беларуси идет в Россию. И вы знаете, что из Украины огромное количество товаров сегодня в обход санкций оставляется в Россию, Лукашенко вам этому способствует. А вот деньги от этой контрабанды идут непосредственно в его карман. И он понимает, что он сегодня теряет вот эту черную кассу. Для него это катастрофично, поскольку мы видим, что происходит. И сегодня он тоже об этом сказал, в частности. То есть, если раньше Россия сократила поставки нефти в Беларусь с 24-25 миллионов тонн в год до примерно 16 миллионов тонн нефти в год. Сегодня он сказал, что вот эти поставки нефти будут сокращены до 12 миллионов тонн нефти, то есть практически в два раза. Представьте, в этой ситуации его еще, его еще лишают финансирования и вот эти денег, которые шли ему в карман от контрабанды. То есть и вот это его больше всего возмутило, поэтому такая была истерика, поэтому были такие крики. Ну, собственно, здесь стоит задуматься и украинским властям, которые сотрудничали с Лукашенко ради этой контрабанды, потому что сейчас, я думаю, что эти потоки будут перекрыты. И мы предупреждали об этом украинские власти, что не стоит э, полагаться на Лукашенко в этой ситуации, делать с ним бизнес. Э, и жертвовать ради этого, собственно, вообще-то идеалами, ценностями, сотрудничеством с оппозициями, каким-то перспективным сотрудничеством с демократическими силами, думать на перспективу, да. Вот. Тем не менее, вот сейчас я думаю, что украинские власти потеряют вот эти вот Які то бонуси, які вони получали от трудничі з білоруським диктатором. Так, і про цей п'ятиденний безвіз це теж цікава історія, яка вимагає пояснення, тому що це як грім серед ясного неба на ну, Україну, якщо впроваджувала безвізовий режим для країн е, Європейського союзу, для Сполучених Штатів, Японії, Канади тощо, то це стосувалося 90 днів безвізового режиму, а тут раптом. Приезжайте в Беларусь на 5 дней. Но ну, я не, мало себе удивляюсь, что можно встыгнуть в Беларусь за 5 дней. И пытание, на кого поменять. Ну, вы в по вы, вы еще учитываете, что это будет касаться только тех людей, которые будут прилетать из Беларуси в аэропорт. То есть это не касается а, граждан приграничных стран, в том числе украинцев. Потому что мы видели, собственно говоря, тех украинцев в основном ездят в Беларусь на машинах и поездах. И то есть и здесь все сохраняется по-прежнему. И если они захотят по требованию России депортировать из Беларуси украинских журналистов, общественных деятелей или политиков, как они будут это делать. То есть то, что происходит, собственно, сейчас. Не, я имею в виду пятиденный термин безвизовый. Тобто, я так понимаю, звідки берется и кордон. Это одна история, потому что те, кто прилетал в, ну, в Минск, Вони тепер безвіз на ну, на 5 днів на територію ніби Білорусі. Вони можуть спокійно сісти в поїзд, там, де немає кордону, рухатися в бік, скажімо, Москви без візово. ну десь так, а потім повернутися назад у мінськ поїздом і полетіти з мінську впродовж 5 днів, угу. чи ні? Ну, в принципе, да, но для этого Россия поставила вот эти кордоны. Но я еще раз повторю, что это не единственная причина установления пограничной зоны с Беларусью. А первая причина, я думаю, что это не без виз в первую очередь, это перекрытие контрабанды. Mm -hmm. Вот именно ну, для... почули. тут у Дэна Брусовича возложило есть. Нет, ну как я говорил, же. Вы, вы, коллега сказал, что будут меняты. Я так разумею. Да. Вот на, да. ну, вот на кого? На бать, Кто кандидаты? Ну, в этой ситуации кандидат, да кто кандидат должен решать белорусский народ? Это в первую очередь. Потому что сегодня судьба Беларуси в наших руках. Понятно, что там, в 1994 году Россия поставила там, на пост президента Лукашенко. Понятно, что э, все эти 22 года он э, держался у власти исключительно благодаря российской поддержке, благодаря дешевым российским э, нефти и газа, а также кредитов и исключительно благодаря поддержке Москвы. Сегодня, конечно, есть угроза э, того, что э, Москва попытается поменять одну свою марионетку на другую свою марионетку. В этой ситуации для нас открывается окно возможностей. И сегодня демократические силы должны и белорусский народ должны сделать все возможное, чтобы на пост президента Беларуси не была назначена еще одна российская марионетка. Лукашенко в принципе доказал абсолютную свою несостоятельность. Сегодня в стране, вот если вы следите за новостями, на самом деле чудовищный очень глубокий экономический кризис, недовольство просто зашкаливает. В принципе, рейтинг Лукашенко колеблется где-то в районе 10%, не более. И недовольство просто огромное. И, может быть, и по этой причине в том числе Москва задумалась о том, что пора менять Лукашенко, потому что он уже никто, он банкрот, он не в состоянии удерживать ситуацию под контролем. Но сегодня вот такой вот момент, час x для белорусского народа, когда нужно перебороть страх, несмотря на то, что...

то вам реально правда загрожує война с Россией, потому что тот, кто ставал, або хотел ставать, ты независимым, Россия на него просто да не исключено ну, ну. не исключено, но мы готовы воевать, а что делать в этой ситуации? Да, сегодня мы в такой находимся ситуации, сегодня полыхает весь регион. Мы сегодня должны отстаивать свою независимость. Сегодня белорусские добровольцы воюют в Украине за независимость Украины достаточно белорусов, которые готовы воевать за независимость своей страны. Их большое количество. И если Путин захочет сунуться в Беларусь, мы будем воевать, мы будем отстаивать свою независимость, мы будем бороться за свободу своей страны. Другого выбора у нас нет. Дякую, Наталья. Э, э, Дякую. Живе Беларусь. Да, Беларусь. Слава Украине. Да, э, Наталья Радина, редактор сайта Харта 97, была у нас на связи с Варшавой, не с Минска, она выехала До Варшави через те, що ну КГБ била, її, ну, Шо, її що... утримували, і вона була арештована. Да потім чистую, знаєш, да. О, це я глядачам пояснюю. Ти, ти знаєш окей, вибачте я щаслива. Я взагалі боюся тобі щось пояснювати. Якщо ти тоді поясні просту річ, я правда сім годин не слухав луку, що це не, не, не для моєї психіки. Я ну, опитування просто є проміжні результати. Давай подивимося, і подивимося Давай. Лукашенка. От. 65 людей проголосувало. Бачиш, не така резонансна тема, як інші. Але відповіді наступним чином розподілилися. Росія поглине Білорусь 41%, розвалиться Євраз 26%, Ще одна війна 20% І Білорусь стане незалежною 12%. От і зараз до вашої уваги, шановні глядачі, жову так. От я ж буду показувати зараз. Я ж буде. Да, Ну, це правда відео, яке стягнули у, у твого улюбленого каналу Дощ, ага. але вони транслювали Білорусь один. Я щось я не люблю чую. Канал Гром. Олександр, що тут так довго там питався від чогось я кажу, ти хочеш сказати, що ви не можете. этим путем идти, как вот эту таблицу вы мне представили. Ну да, у меня вот тут и начали мотивации, министры пришли. Я говорю, слушай, Володя, не порти вечер. Вот дословно. Не порти вечер. Путину. Не Володя, не порти вечер. Не порти вечер. Я... Это новый МЛ. Это Олег Лешко сказал. Боря, ш... что ты что-то не, не ты робишь, понимаешь? Да? Не заберу там. И у ядерной державы газ тоже не отберу. Ну не можешь и не надо. Он мне дословно. Слушай, ну не обижайся. Я же я же не говорю, что мы не сделаем, что это нельзя. Давай поищем другой путь. Ну, ненормально, если э, вот э, из бюджета мы будем компенсировать. Я говорю, правильно. Я Медведеву это сказал. И своим говорю, как бедный Газпром, ему с бюджета за счет потерь выпадения вот этих 500 миллионов вы будете с бюджетом Газпрому компенсировать. Он у что, самый бедный. Слушай, кто в шутку, слушай, может, у тебя там акции в Газпроме? Нет, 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 у меня нет. Я говорю, может, правительство российское? Почему вы, говорю, так себя ведете? Что такое 500 миллионов для Газпрома? Понижение вот этой, при таких гигантских да, Мы да, в ну, шутку вот так обменялись по этим акциям, но я этого знаю. Медведев, председатель совета. Дерзость. Газпром, и нет. это, да, это дерзость с россиян наверное знают знаете некоторые нюансы там так и я еще перемотают значит на дороже, чем государство что вы там выпустил ну, вот так, такой разговор договорились о чем вот идет это тяготе это нормально вот я уже вам не зашел до того что ну почти все в деталях рассказал как шли эти переговоры как это понимать как я могу это расценивать? Ну, как издевательство. Мы потерять больше можем. Мы можем больше потерять. И на на я всегда написал руки прямо Путину. Ну, я не ж, не ж, я не в захоплении. И сказал, вот, вот мы вот. согласны с расчетами и прочее. Я говорю, хорошо, ну, ответ на один вопрос. Ты все... Он всегда был человеком, если сказал, вот с него надо выпить обещание. Он уже потом отходов не делает никаких. Я говорю, почему ты изменил свою практику? Ну ты же меня попросил вот с этой таблицей, медведя у меня, даты. да, я просил, не могу сейчас. Ну не можешь, не надо, Ладно, пусть правительство работает. До сих пор работает. Договориться пока не смогли. И уже началась какая-то комитет. Вчера соглашаются, ладно, давайте по-старому работать, нам это проще, легче. Через сутки нет, это не подходит тому, что начальники якобы не согласились. Вот идет эта тягомотина, это нормально? Вот я уже вам снизошел до того, что... Потом... Все, досить. Сім годин ми не витримаємо. Ні, це неможливо. Це як Фідель Кастро, да? той теж по 6 годин з мав задає. Я, я скажу тобі наступне, тільки нікому не кажи. Ось з того, що я побачив, у нього набута шизофренія, він яскраво виражений соціопат, у нього фатія лівої півкулі, він не, він не контролює речовий цей потік, який, в якому у нього. Відсутні в реченнях причина на слідкові зв'язки і немає час, часової зв'язності в одному реченні. Тобто, що вчора і сьогодні у нього один час, і манічка така, що це ясний зашов. Дух Святой. Я думайте, цікава історія, що цікава історія, що біда, печаль, ну де ця дерзиться, це правда, він собі такого ніколи не дозволяв. На ну, адресу Путіна говорити такі медведів. Речі, і ну я не знаю, чим я це тобі заверш... сказав, набута шизофренія. за чим це завершиться, головне ну Палонія, що мала в Росії. Ну його ну, ви, ви... діти малі. Е, Отже, це була білоруська тема у такому стислому викладі.